Доброго дня, дорогі друзі! Минув ще один тиждень, і ми з вами знову разом. Це іміджевий проект Одеської національної академії харчових технологій. Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту все. Наші гості Дишкантюк Оксана Володимирівна, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету інноваційних технологій харчування, ресторанно-готельного і туристичного бізнесу. Доброго дня. Доброго дня. Талеженко Любов Миколаївна, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри технології ресторанного та оздоровчого харчування. Доброго дня, доброго дня, та Михайлевська Ганна Олександрівна, директор ресторану «Макдональдс центральний в Одесі, випускниця Онахти. Доброго дня. Тож, Оксана Володимирівна, які найпопулярніші спеціальності на вашому факультеті. Безперечно, що кожна спеціальність, за якою готують високоякісних професіоналів на нашому факультеті, є популярною, є затребуваною на ринку праці. Ми сьогодні готуємо спеціалістів за такими спеціальностями, як готельно-ресторанна справа, туризм, технологія харчових продуктів оздоровчого та профілактичного призначення та технологія харчування. І всі наші спеціальності це спеціальності для людей амбіційних, які сьогодні готові задіяти свій інтелект, свою силу для того, щоб дійсно отримати якісну освіту, яка відповідає умовам сьогодення. Це спеціальності, які забезпечують гарний кар'єрний старт. І однією із переваг академії є насамперед: це глибокі традиції в наданні освітніх послуг, адже в цьому році академія святкуватиме 110-ту річницю. Крім того, однією із переваг Академії є надання індивідуальної траєкторії навчання. Сьогодні кожен студент нашого факультету, як і кожен студент академії може обрати індивідуальну траєкторію навчання, навчаючись за однією або декількома програмами підготовки, поглибивши свої знання на курсах іноземних мов у школі малого та середнього бізнесу, у школі комп'ютерних технологій. Для академії характерна тісна співпраця із підприємствами для для яких ми готуємо своїх фахівців, в тому числі із підприємством готельно-ресторанного і туристичного бізнесу. Сьогодні Одеська Національна академія харчових технологій є членом Асоціації кулінарів України. Сьогодні ми здійснили всю необхідну роботу і готуємося до вступу. В Європейську асоціацію з культурних і туристичних обмінів, і, звичайно, це все відкриває для наших студентів великі можливості. Сьогодні ми маємо можливість забезпечити нашим студентам можливість пройти практичну підготовку стажування а надалі і працевлаштуватися за тими саме власне напрямами, за якими вони бажають. Так, майбутні Майбутні власники готельних мереж сьогодні, наприклад, можуть опробувати свої сили в якості метрдотеля. Модні ресторатори через декілька років уже сьогодні можуть себе опробувати в якості, наприклад, адміністратора. Ті, хто бачить у снах себе провідним, скажімо так, фахівцем з туризму, сьогодні вже можуть опробувати себе в якості туристичного менеджера. Туризм взагалі це новий напрям на нашому факультеті, але наші абітурієнти вже оцінили цей напрям, адже дійсно це професія, яка може в подальшому приносити і задоволення, це цікава професія. А також це професія, яка приносить. Великі прибутки сьогодні працівники туристичних фірм отримують гарні бонуси в якості закордонних відряджень, при вивченні при вивченні нових курортів, нових готелів. А який саме вид туризму вивчається в академії? Ну, академія, будучи академією Національної академії харчових технологій, звичайно, ми спрямовуємо з програми підготовки на такі перспективні і визнані напрями туризму це винний туризм і гастрономічний туризм. Це ті види туризму, які будуть розвиватися бурхливими темпами в усьому світі в найближчі роки. А чи має сьогодні попит такий напрям, як технології продукції ресторанного хозяйства? Звичайно, спеціальність технологія продукції ресторанного господарства, як вона звучить сьогодні, або технологія громадського харчування, як ми її знали раніше. За цією спеціальністю на факультеті здійснюється підготовка більше 30 років. І завжди наші випускники були затребовані на ринку праці. Ресторанний бізнес сьогодні розвивається, розвивається бурхливими темпами, знову ж таки, як в нашій країні, так і за кордоном. Але за думкою експертів, цей ринок розвивається досить динамічно. Але до насичення ще дуже далеко. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки на 600-700 жителів є один ресторан. Що стосується в Києві, наприклад, це наша столиця. Так? Один ресторан приходиться на 3,5 тисячі людей, в Одесі на 4,5 тисячі людей. Тому ми бачимо, що звичайно кількість підприємств ресторанного господарства буде збільшуватись, звичайно, буде необхідні спеціалісти. Буде попит. Ем... Любовь Николаевна, вы, заведу... вы заведуете кафедрой технологии ресторанного и оздоровительного питания. Что именно изучают студенты специальности оздоровительное питание на сегодняшний день? Действительно, ведь сегодня, наверное, нет такого человека, который бы не думал о своем здоровье и о том, как улучшить свое питание. Посмотрите, сколько на сегодняшний день существует диет. К сожалению, в основном все они направлены ну, на похудение, скажем так. А нужно думать о здоровом питании как о способе жизни, который является профилактикой патологии различных заболеваний. Это и сердечно-сосудистая система, и сахарный диабет, злокачественные образования, метаболические синдромы, остеопороз, и другие. Для того, чтобы знать, как нужно питаться, чтобы действительно профилактировать такие заболевания, или же в какой-то степени помочь лечебному какому-то процессу, необходимо знать очень много дисциплин. Блин. Ну, прежде всего этот вопрос касается того, как организовать вообще процессы оздоровления. Это, наверное, в первую очередь энтеросорбция, потом направленный катаболизм или активация обменных процессов в организме человека. Это и коррекция минерального состава в организме, и, и восполнение дефицита пищевых волокон, и восполнение дефицита витаминов, других веществ. В этой связи вот это сфера общечеловеческой деятельности, о которой мы говорим, обрела очень много направлений. Здесь есть и детское, и диетическое питание, и геродиетическое, и спортивное. Вот сложно сказать, как много дисциплин надо студенту выучить, и технологических, и химических, и биохимических, связанных с физиологией питания, для того, чтобы уметь управлять или производством продукции, или организацией процесса питания. То есть здесь очень... Ну, в общем-то, понятно, комплекс. что это очень все полезно. А насколько интересно студентам учиться? Я думаю, вы знаете, прежде всего каждого студента это интересует как потребителя, потому что мы все с вами должны питаться правильно. И вот сейчас среди людей, которые, в общем-то, их называют так звездами знаменитых людей и так далее очень получила распространение именно тактика здорового питания здорового образа жизни и этот вопрос прежде всего интересует и как потребителей и как, как покупателей в супермаркетах и в сфере э, предприятий ресторанного хозяйствования и как производителей тоже для того чтобы мы знали насколько полезнее например бездрожжевой хлеб чем дрожжевое и так далее. То есть мне кажется, что нет человека равнодушного к вот этой проблеме. Мы ее еще, может быть, все не осознали, потому что долгое время Украина была страной, в которой было относительно благолучно. И овощи, которые мы получали с полей, они были мягкими, сочными, вкусными относительно тех, которые продавали за рубежом. Но там люди... Потребив много продукции, которые наполнены химикатами, сейчас э, поворачиваются к природе. У них развито сейчас органическое земледелие, или это называют эко-биоземледелие. Потребление различных функциональных продуктов идет из Японии, потому что там тоже в какой-то момент люди осознали, что так жить нельзя. Нужно потреблять правильные продукты и, и здоровые. Продукты. И здоровые да. А как вы думаете, зачем стоит будущее в продукции ресторанного хозяйства? Вы знаете, вот что касательно продукции ресторанного хозяйства, мне бы хотелось сказать вот о чем, что в нашей стране на сегодняшний день продукция ресторанного хозяйства не является как бы предметом первой необходимости, а зависит от доходов населения. И всемирный кризис, который произошел, он в какой-то степени очень ударил по различным отраслям производства и в том числе по ресторанному хозяйству. Но с другой стороны, кризис очень помог развитию ресторанного бизнеса в том смысле, Мысли, что вот некомпетентные, неграмотные операторы рынка ушли с него. Невозможно, зная только, что нужно вложить куда-то деньги, развивать какое-то предприятие, руководить им так, чтобы получать прибыль, чтобы были довольны и потребители, и сами производители. Поэтому вот на нашем факультете, на нашей специальности мы преподаем те самые актуальные проблемы, которые касаются продукции и ресторановых хозяйствование. Это такие как кейтеринг, то есть осуществление организации, доставки продуктов по заказу клиентов. Это оформление блюд, приготовление их высококачественных. Вот есть такое направление современное для того, чтобы украсить продукции, как карвинг. Я принесла с собой вот такую вазу, которую сделал преподаватель нашей кафедры с помощью своей дочери. И вот такими чудесными цветами могут быть украшены ну, как праздничные, так и обыденные блюда, которые человек хотел бы улучшить, создать себе хорошее настроение, привлечь тем самым потребителей. Бесспорно, что нужно в сети ресторанного хозяйствования внедрять оздоровительное питание, диетическое питание, для того, чтобы любой желающий мог получить ту продукцию, которая ему нужна. Это и кухня народов мира, это вот современное направление, которое сейчас получили распространение в Одессе, и в Украине вообще. Такие как японская кухня, китайская кухня, различные направления, которые на нашей кафедре, на нашей факультете преподают, объясняют тонкости и преимущества использования тех или иных технологических приемов. Ну, а что предлагают в качестве получения образования на данном факультете? Какие же есть специальности и направления? Мы узнаем в нашем ролике. Факультет инновационных технологий питания, ресторанно отельного и туристического бизнеса осуществляет подготовку бакалавров, специалистов и магистров по четырем престижным специальностям. Специальность отельно-ресторанное дело. Специализации и программы подготовки. Курортное дело. Инновационные технологии ресторанного дела. Бизнес-планирование. Индустрия. Wellness Spa. Замелье. Сегодня профессия специалиста в области отельного, ресторанного и туристического бизнеса является одной из самых интересных, престижных и высокооплачиваемых. Выпускники специальности отельное ресторанное дело – это будущие рестораторы и ательеры, управляющие рестораном, менеджеры отелей, руководители служб гостиниц, сомелье, сотрудники туристических компаний и консалтинговых фирм студенты, обучающиеся по специальности технологии питания, могут выбирать специализации и программы подготовки. Технология питания, ресторанное дело и сервис, технологии фитнес-продуктов, Технологии спортивного питания, технологии питания детей. Изучают инновационные технологии ресторанного хозяйства, кулинарную этнологию, методы контроля качества продукции ресторанного хозяйства, искусство карвинга, проектирование предприятий ресторанного хозяйства. В тематических планах предусмотрены мастер-классы известных шеф-поваров Украины и мира по кулинарному и кондитерскому искусству молекулярной технологии, выездные занятия на предприятия ресторанного хозяйства. многие выпускники этой специальности сегодня являются известными специалистами в своей области и систематически проводят мастер-классы, работают управляющими, менеджерами, шеф-поварами, ведущими технологами предприятий ресторанного хозяйства. специальность технология пищевых продуктов оздоровительного и профилактического назначения альтернатива традиционной медицине. специализации и программы подготовки, технология санаторно-курортного питания, технология диетического питания, технология геродиетического питания, экспертиза, качество, сертификация пищевых продуктов и производ. Выпускники – это специалисты по созданию и производству продуктов нового поколения с выраженным терапевтическим эффектом. Эксперты безопасности пищевых продуктов, сотрудники таможенных лабораторий по экспертизе продуктов, Специальность «Туризм» для тех, кто хочет совместить бизнес и удовольствие со знаниями и интересной жизнью. Специализации и программы подготовки. Международный туризм, видный туризм, гастрономический туризм, спа-туризм, выпускники, будущие директора туристических агентств, туроператоров, компаний, туристических комплексов, экскурсионного, курортного и развлекательного обслуживания, туризмоведы, гиды и экскурсоводы. Будьте с нами, путешествуйте по всему миру. Традиционно каждый год в Одесской национальной академии пищевых технологий проводится неделя факультета инновационной технологии питания, ресторана отельного и туристического бизнеса. В рамках праздника проводятся фестивали кулинарного искусства, на которых студенты готовят и представляют блюда, характерные для выбранной национальной кухни, и стараются передать культуру, традиции народов мира. Стараниями участников конкурс преобразуется в театральный фейерверк. Ежегодный конкурс тематической сервировки столов позволяет студентам проявить мастерство и творчество в раскрытии выбранной темы через оригинальную, профессионально грамотную сервировку столов и разработанное меню. Огромный интерес у студентов вызывают конкурсы Самилие, мастер-классы подачи спиртных напитков. Принимая участие в таких фестивалях и конкурсах, Студенты практически подтверждают теоретические знания, полученные по специальности, и развивают свои творческие способности. Отдых и развлечения – неотъемлемая часть студенческой жизни. Факультет имеет команду КВН, команды по различным видам спорта. Каждый год проводятся конкурсы «Мисс Академия», «Визитка первокурсника». Студенты занимаются спортом в спорткомплексе, который имеет два зала шейпинга, игровой и гимнастический зал, бассейн студенты оздоравливаются на базе отдыха «Дружба» на берегу Черного моря и в представительском центре Закарпатья. Обучение на факультете инновационных технологий питания, отельно-ресторанного и туристического бизнеса – это престижная работа и удачная карьера. Сделайте карьеру с нами! Ну что ж, я думаю, все наши телезрители убедились, насколько же здорово и прекрасно учиться на этом факультете. А я напомню, что у нас есть, собственно говоря, человек, который может подтвердить, подтвердить то, что обучение на этом факультете дает дорогу в жизнь. Это Анна Александровна Михайлевская, директор ресторана Макдональд Центральный в Одессе, выпускница Одесской Национальной Академии пищевых технологий. Анна Александровна, расскажите, пожалуйста, о своем трудовом пути. А, ну... Как уже вы сказали, я выпускница Одесской Национальной академии пищевых технологий, 10 лет назад закончила факультет общественного питания, начинала работать тогда, когда еще училась в институте, то есть на третьем курсе я пошла работать и совмещала работу с учебой. Спасибо большое академии, что помогла все-таки учиться и работать и дала путевку в жизнь. Компания «Макдональдс» заняла первое место в исследовании лучшие работодатели в Украине. Наши поздравления вам. Спасибо. А вот скажите, большая ли часть из ваших работников – выпускники Одесской национальной академии пищевой а, технологии? Ну, из руководящего состава где-то 30% сотрудников являются выпускниками Одесской пищевой академии. А также у нас работники, которые тоже на данный момент совмещают работу с учебой. И по карьерной лестнице могут продвигаться дальше. А могут ли наши выпускники работать сразу квалифицированными специалистами, либо нужно начинать вот с самого начала? Ну, принцип компании: сотрудник должен пройти все от начала до конца, то есть как и любой студент сначала учится в школе, потом идет в институт и все азы проходят. Точно так же у нас сначала нужно стать сотруд... ну, членом бригады ресторана, а затем уже по карьерной лестнице движешься вперед. Компания предоставляет дополнительное обучение помимо того, что студенты изучают в институте, еще ряд курсов проводит сама компания. Спасибо большое, Оксана Владимировна. Если можно напомните нашим уважаемым телезрителям и абитуриентам, которые уже записались на э, тесты, какие необходимо э, принести результаты для того, чтобы поступить успешно э, на ваш факультет? Для По вступу на напрям підготовки турист необхідно мати сертифікати з таких предметів, як українська мова, література, другий предмет тестування це географія і іноземна мова або історія України. Готельно-ресторанна справа це українська мова та література, другий обов'язковий предмет це іноземна мова, і третій предмет по вибору це математика або історія, або географія. Вибачаюсь. Ну і технологічні наші спеціальності це технології харчування, а також технологія харчових продуктів. Доручою профілактичного призначення це тестування з предметів українська мова та література, другий предмет обов'язкової математика і за вибором химия або физика. Наступного тижня ми разом з вами більш детально поговоримо про спеціальності факультету вина консервованих продуктів і товарознавства. А зараз я хотів би привітати з наступаючим святом 8 березня та побажати вам усього найкращого, а найголовніше жіночого щастя. І всього вам і всього найкращого. А з вами сьогодні була програма Обирайте професію зі смаком, автор та ведучий Олег Романовський та наші гості це Дішкантюк, Оксана Володимирівна, кандидат технічних наук, доцент, декан факультету інноваційних технологій харчування, ресторанного, готельного і туристичного бізнесу, Толоженко Любов Миколаївна, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри технології ресторанного та оздоровчого харчування та Михайлевська Ганна Олександрівна, директор ресторану Макдональдс, центральний в Одесі, випускниця нашої академії. Гарно та легко вам тижня, та пам'ятайте, що Одеська національна академія харчових технологій це кращі інженер, це кращі традиції інженерної освіти з 1902 року.